Приветствую вас, друзья. Вы меня очень просили показать, как же все-таки сделать винил на стекло. Так вот, заходим в настройки автомобиля, визуальный тюнинг. Тут выбираем винилы и жмем вот так на стрелочку. И у нас появляется винил на стекло. И тут можно делать вообще что угодно. Я, например, написал свой ник. Вот так. И можно расположить где хочешь. Кстати, я могу сделать для вас туториал на разбитое стекло. Напишите в комментарии, если вам это интересно.